Привет, привет. Я решила, такая прям мысль мне пришла, а почему бы, так сказать, меня уже забирает из отеля через час, и симфония включилась, и я очень желаю вам передать вот это вот состояние, когда у тебя что-то меняется. Это совсем не обязательно, что следовать чему-то вот ни с шагу в сторону. Знаете, такое состояние, как будто бы позволение всему быть. Вне контроля, вне решения, вне суждения, вне важности, вне значимости, вне линейности, вне концентричности. Если бы вы могли бы выбрать и пожелать что угодно. Вообще, все, что угодно. Что бы это было. Именно для себя, не из соображений, что это должно что-то принести, что-то обязательно. Ну, то есть изначально не ставя контроль в приоритет, а просто позволить поменяться чему-то в своей жизни, в своем пространстве. Что это? Что это? Правда, что это? Что если можно быть, просто быть, не оглядываясь ни на свое прошлое, не оглядываясь на мнение со стороны, делая именно из того состояния внутреннего, из такого, что а что там, вот я если это сделаю, там, или я вот что-то вот поменяю, то обязательно, ну, кто-то должен сказать, что это круто, так сказать, валидировать, признать. Что если можно начать с себя? Признать себя как единственного неповторимого, самого лучшего, самого замечательного, самого необыкновенную Вселенную. Мы все такие разные, и у каждого свое видение всего, восприятие, мироощущение. И что потребуется, чтобы быть собой? Вне суждения, вне решения, вне контроля, вне важности, вне концентричности, вне суждений, вне определений, вне линейности.
на все времена. И все, что этого не позволяет, рассоздадим и уничтожим, пожалуйста. Right, wrong, good and bad, потом около 100 shots, with powers, boys, creations and beyonds. Я не сказала, что можно, в принципе, закрыть глазки и полежать, послушать. Но если вы и так это сделали, сделайте еще глубокий вдох и расширьтесь. Даже если вы сидите на работе, вдруг слушаете, можно глаза не закрывать, просто расшириться. Почувствовать свои ступни, икры, бедра. Ну, дышим. Спину, живот, грудь, шею, голову, лицо. Ключица, плечи, локти, предплечья, кисти, пальцы. И расширяемся до пределов пространства, где вы сейчас находитесь. Потом еще больше. И еще. До пределов горна. И посмотрите, как вы прекрасно в этом. У вас все получилось, и вы расширились. Тело внутри вас, или вы внутри тела. Да. Существо, оно безгранично. И что если тело нам дано для того, чтобы мы могли наслаждаться? Что если наше тело всегда нам может подсказать, и оно все знает, даже больше, чем мы думаем. Что потребуется, чтобы быть единением со своим телом, чтобы его слышать, благодарить, почитать, вместе с ним создавать, творить, может кто-то вытворять. Все, что вы определили и решили, что такое вытворять, все это рассоздадим и уничтожим, пожалуйста. Right, wrong, good and bad, потом по около 100 shots, this follows basic creations and beyonds. И каким изобилием можете быть вы, ваше тело. Какие отношения могут быть у вас с миром, с вашим телом. Каким позволением вы можете быть для себя? Что вы можете выбрать, что еще не выбирали, не позволяли себе выбрать до этого.
И все, где вы решили, определили, что можно, что нельзя, что возможно, а что невозможно, что правильно, что неправильно, все это помножено бог зеленый, рассоздадите, уничтожите. Right, around, good and bad, bottom, purple, 100 shots, boys, powers, base, creations and beyonds. Что если выбор мы делаем всегда, даже не подозревая об этом? Что потребуется, чтобы выборы были осознанными, самыми лучшими для нас? Какие удивительные, неожиданные приключения ждут нас по жизни. И что если жизнь — это действительно игра? И что она не такая серьезная? Что если она легкая, радостная и великолепная? И что если, ограничивая себя в своих мечтаниях, желаниях, выборах? Что я имею в виду под ограничением? Ну, типа, что такое невозможно. И все, где вы решили, что есть что-то невозможное, и все, что вы определили как невозможно, и все, у кого вы это купили, и все базисы, из которых вы строите, на которых вы построили это мнение, и всех личностей, и все термины суждения, призматику, всю автономию, которую вы создали, все вот это вот помножено бог зеленый, рассоздадите и уничтожите. Right, around, good and bad, потом Pokemon 100 shots, boys, powers, base, creations and beyonds. И все это вернете с прикрепленной осознанностью тому, кому это принадлежит. Right, around, good and bad, потом Pokemon 100 shots, boys, powers, base, creations and beyonds. Я вам всем желаю безграничных возможностей, позволения всему быть. Желаю быть вопросом, не ставить закрепляющие точки, фундаментируя свое мнение, что по-другому быть не может. Все, что этого не позволяет. Right, around, good and bad, потом Pokemon 100 shots, boys, powers, base, creations and beyonds. Что еще возможно? Как может быть еще лучше? Каким вкладом я могу быть для мира? Каким вкладом я могу быть для себя? Каким вкладом мир может быть для меня? Кто я сегодня? Каким волшебством, магией я могу быть? И все, что это не позволяет, мир создадим и уничтожаем. Right, around, good and bad, потом Pokemon 100 shots, boys, powers, base, creations and beyonds. Можете немного еще полежать или посидеть. Симфония продолжается. Прекрасного вам дня. Любви.
легкости, радости и великолепия.